Это случилось со мной в октябре 2008 года. Тогда я снимал квартиру в старом панельном доме на окраине города. Ничего особенного. Обычная трешка на 3-м этаже. Хозяин уехал в другую страну и оставил мне квартиру почти даром. Все было идеально, пока не началась осень. Вечерами в квартире становилось зябко, даже при включенном отоплении. Было ощущение, что в ней кто-то есть, хотя я точно знал — один. А потом началось самое странное. Поздно ночью, ближе к 2, я услышал стук. Сначала подумал — соседи, но стук повторился, очень четкий, резкий. В окно! Я замер. Мое окно выходило во двор и находилось на 3-м этаже. Я подошел к шторе и медленно отодвинул ее. За стеклом никого не было. Я убедил себя, что это всего лишь ветка, звук с улицы, что угодно. Но на следующее утро я заметил на окне отпечаток ладони с наружной стороны. Он был странный, как будто человек прижался всей рукой, но пальцы были неестественно длинные, и что-то в форме ладони казалось неправильным. Я все смыл, забыл. Через пару дней снова стук. 3 удара. Я побледнел. Время 1:57. Снова выглянул. Пусто. Но теперь я не мог уснуть. На следующий день я решил поставить камеру напротив окна. Старенький цифровик, у которого можно было включить запись по движению. В ту ночь я едва уснул, а утром первым делом проверил камеру. Она включилась в 1:56 и записала 7 секунд. На видео видно, как за окном вдруг появляется смазанная черная фигура, что-то высокое. Оно стоит неподвижно, а потом резко наклоняется к самому стеклу. Камера улавливает короткий стук и выключается. Я сидел с этим видео несколько часов. Показывал друзьям, они думали, что я смонтировал. Но я-то знал, что это было на самом деле. После этого случая я переехал. А через полгода случайно узнал от старушки-соседки, что в этой квартире умер мужчина, выпал из окна, именно с той комнаты. И вот что она сказала. Перед смертью он всем жаловался, что по ночам кто-то стучит в окно.